Такое замечательное противовирусное антимикробное средство от кашля – хрен, чеснок, лук и мед я готовлю сегодня. Добрый день! Сегодня я не готовлю ни пирожен, ни кексов, никаких супчиков, а готовлю сегодня средство от кашля. Потому что сейчас это становится осенью очень актуально. Вот. И что мне для этого нужно? Я четко буду по весам в равных пропорциях класть. Но я уже просто взвесила заранее. Это лук репчатый, это чеснок и корень хрена. Хрен обладает постастматическим эффектом. То есть и он хорошо расширяет наши бронхи, альвеолы, всю гадость оттуда выводит. Но чеснок и лук в действии вы его сами знаете. Положили все три компонента в равных пропорциях. И сейчас нам нужно все это тщательно измельчить, чем мы и займемся. Попробуем вот измельчать и смотреть, какая скорость. Это восьмерки хорошо. Сейчас я подсобрала это все. Ой, запах, аромат, вы представляете, чеснок, лук и хрен, убойное просто средство от всех микробов. Надо и сейчас еще разочек, все-таки я еще раз все это подобью, да? Закрываем крышку. Все как обычно. И давайте еще разочек и будем смотреть. Вот скорость 6 у меня. Смотрите, да, какая масса получилась. Смотрите, какая замечательная масса получается. Если у вас был насморк, то поверьте мне, сейчас его так пробьет, что никакого насморка не будет. Я устанавливаю весы, потому что всего у меня по 50 грамм, я говорила, значит, мне нужно в равных пропорциях положить и 50 грамм меда. Мед у меня очень замечательный, вкусный, с пасеки моей подруги. Многие клиенты покупали у нее мед и оценили его качество. А мед должен быть действительно хороший. Вот, тоже есть, да? И сейчас я еще раз подсобираю все это средство туда, вниз. Если у меня даже был бы насморк, то точно сейчас бы вылить. Все это дело прошло. Вот. Ну вот видите, сегодня у нас такой необычный рецепт лекарства. Да, но это тоже важно. Сейчас многие болеют всякими вирусными этими штучками. Просто у меня заболел сын, и нужно его лечить. И, конечно, лучше, чем антибиотики, лучше этим. Поехали. Еще раз будем перемешивать мед. Вот на 4,5. Остановлю. Разочек также на скорости, наверное, 3,5, 4. Вот на 3,5 отлично, подобьем еще раз. Ну, я думаю, все готово. Хранится это средство в холодильнике до 1 года. Баночки стеклянные, естественно. Ну, я сделала небольшой объем, поэтому, думаю, мы это все выпьем. И принимается по 1 чайной ложке во время еды 3 раза в день. Почему во время еды? Дабы не раздражать наш ЖКТ. И не болейте, пожалуйста. Будьте здоровы.